надо, у нас хотя бы компромат будет. Ну смотри, он какой маленький. Ну ты чё гудишь-то, паровоз? Вот. Так, давайте дружить. Он шагу уже боится сделать из-за тебя. Так, давайте дружить. Ну смотри, ребенок. Ты что? Маленький. Да ты какой, правда, злой. Это что за звуки метро? Вот. Не вздумай. Сейчас куснет его. Вот. Это не враг, это ребенок. Да какой он тебе конкурент? Звуки такие страшные. Так, ну-ка давайте переговоры, мирные переговоры. Так, мирные переговоры. Я вас помирю все равно. Деваться вам некуда, жить вам вместе придется.